Скажи прощай будильнику в 6 утра 7 дней в неделю. Я, например, занимаюсь созданием чат-ботов, и, например, за минимальный заказ дают от 5000 рублей. Чат-боты, которые я создаю, выглядят вот так в Телеграме. Кнопочки, картиночки, тексты. А вот так выглядит чат-бот изнутри. То есть не нужно ничего программировать, нужно просто прописывать тот текст в блоках, создавать, достраивать кнопочки, нужные настройки и блоки с текстом между собой соединять вот такими стрелками. Если хочешь более подробно изучить, то я подготовила 3 бесплатных видеоурока «Читай описание».